А у нас есть такой нагибатель, наш менеджер, <laughs> который там и всех нагибал. И вот ну, после пары звонков до нас пришли наши стюарты, так, и принесли нам всю аппаратуру. Так было очень ну, Встретили нас хорошо, быстренько, как только узнали, кто мы и откуда мы. Приехали, нас, да, нас <laughs> все Оскар Криворов, Криворов, Криворов сразу отвели, разместили, показали, где мы будем играть, показали, к кому обращаться по поводу всех вопросов, по поводу сцены, кому обращаться по поводу вопросов питания, по поводу размещения. В принципе, отношение было, я бы даже не сказал, что хорошее, а очень хорошее, потому что на таких фестивалях очень тяжело, э, забываю русский язык, это может быть и эту э, каждому маленькому коллективу, который приехал. Ну, мы приехали как маленький коллектив на маленькую сцену, но э, просто нас окружили таким вниманием, что ну, очень приятно было это все видеть, видеть и ощущать это все, то есть нас там постоянно, меня постоянно искали, говорили, вот давайте бегом туда подойдите, потому что там вас ждут, вот и там покушали, не покушали, нате вам талоны покушайте, пойдите обязательно, ну просто все было супер. Ну ему, он нам ничего не сказал, сам ходил, благодаря все было на уровне. Да, иногда, когда приезжаешь на концерт, на фестиваль, очень, когда размещают, пока разместишься, расположишься, покушаешь, для сюда очень тяжело все, и уже и выступать особо неохота. А так пришли, нас разместили, поместили, накормили, разделили. Искупали. Искупали. И скупали. И скупали. И... вы попали в эту грандиозную пробку или вы приехали вовремя? И вы мы приехали вовремя, и, не знаю, может быть, это моя заслуга что я заранее спланировал это все и решил, что мы должны выехать, выехать намного раньше. Просто вот, даже был, был у нас казус перед нашим выступлением, когда ребята решили, что если мы выступаем в 40 минут первого ночи, то на сцену можно прийти в 12 часов. А когда я сказал, что надо прийти в 10, и один член команды э, просто не услышал этого. И сказал водителю, у которого были ключи от буса, в котором были наши инструменты, что надо прийти в 12 к бусов. Но ну, это был маленький казус, когда в полдвенадцатого мы метались вокруг буса, искали одну людину а, с 40, а... чески, там, тысяч людей. Да, ну, да, практически с 50 тысяч людей искали одного человека, который был. Ну, ничем не приметный, если бы он там был 2,5 метра ростом или 250 килограмм, да, 250 килограмм весом или с флагом. Ну, я не знаю, все обошлось, конечно, нервы, все. Я извиняюсь перед ребятами за то, что я там, повышал голос на них, кричал, ну, это были нервы, это было, э, скажем так, напряжение какое-то потому что я понимаю, что такой большой фестиваль, ребята, ну, еще не поняли, потому что это для них э, был первый выход на фестиваль такого уровня. Но, э, слава богу, мы прибежали, и получилось, как мы прибежали к сцене, через 10 минут у нас начался чек, через 10 минут после начала чека мы уже начали выступать. То есть все решали минуты, даже секунды, секунды. даже секунды. Но, слава богу, все обошлось, и выступили, и Всім все понравилось. Деякі, Деякі, Хом, люд, не... Деякі люди не встигли навіть передітися. Да, Фестиваль да. це дійсно така річ, що в один момент тобі кажуть, що все буде так, а потім через секунди-дві все міняється, тому що ну, ситуація зовсім зовсім інша. А потім от це, що помінялось, опять міняється. Ніхто нікому не мог дозвонитися. Очень була сильно перегружена сіть, і це дуже мешало роботі. Потому, Потому что, что если бы все есть. были на телефоне, там намного проще. Быстренько всех обзвонил и все сошлись. А так звонишь, а он... Паша Боннесс, находится по зоной досяжности. И ты уже стоишь и думаешь, что делать. И начинаешь бегать, начинаешь метушиться, начинаешь искать, стягивать. Все, допустим, Сереженьку Бугрия я, я доставал за ногу из палатки. В то время, когда он должен был уже идти за инструментом. Он сказал, так а шо, у меня время есть, я еще посплю. Все мелкие казусы. В принципе, из-за того, что как бы, все более-менее нормально у нас было построено, мы не попали ни в пробку, мы приехали. Мы поставили машину практически прямо около главного въезда. То есть далеко ходить не надо, потому что там колонна э, растянулась, наверное, километра на три. Потому что когда я один раз вышел с другого входа, увидел, о, колонна стоит там еще. И я прошелся до нашего входа, где стоял наш бус, я устал. Я ну, просто минут десять наверное И шел. Насколько вам понравилось, возможно, звук, какие-то нюансы именно музыкальные и, и атмосфера, как вас поддерживали во время вашего выступления? Ну, начну с поддержки. Очень, очень благодарен. Я и, наверное, вся команда тоже, и, наверное, тоже благодарны. Большой поддержки криворожских слушателей, которые приехали на этот фестиваль. Они очень хорошо реагировали на жесты, на слова Евгения, когда он просто поднимал руки вверх. И э, половина площадки, на, ну, к, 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 представители Кривого Рога, просто поднимали руки вверх, кричали, свистели. Ну, очень хорошо поддержали, тепло, и ребятам было э, легче играть из-за того, что была хорошая поддержка а фестиваль такого уровня да он первый для нас но ну, скажем так первый но далеко не последний потому что есть сейчас планы на на осень сейчас мы э, садимся плотно садимся за репетиции отрабатываем материал я надеюсь э, месяц другой и запишем дебютный альбом я на это очень надеюсь что мы будем готовы к этому. И планируем э, тур, небольшой тур на западную Украину. Начнем тур мы с фестиваля Республика, который будет проходить в каменец Подольском 13, 14, 15 сентября. Начинаем тур оттуда и э, проедем Львов, Луцк, Ровно, Хмельницкий. Ну, это те города, которые на данный момент нам дали уже ответ положительный ответ, чтобы нас приняли. Группа, скажем так, засиделась дома. Нам надо ездить, нам надо популяризировать Бас. Кривой Рог. Кривой это само собой, и Кривой и себя популяризировать. Потому что мы просто молодой, перспективный коллектив. Вот и все. Тут больше ничего не скажешь. звук А по поводу звука я думаю проблем ні у кого не було. Ні, ну до речі, ні, до речі, сказали, що нас не встигли так відчекати. Ну через те, що було все так швидко, ми перша команда, у них там була якась затримка, бо дощ бо все було. Ну, погода дуже сильно заважала, якщо чесно. І, і нас ну сказали, що голос було не так чутно, як інші гуртів. Ну, я, я скажу плачу, я <реш> час э, відміни провев. Э, Скажем так, в толпе перед сценой, то все было, все было изумительно, слова читались. Единственное, что э, временами, когда Женя запинался чуть-чуть, это было слышно, что была запиночка какая-то. А так, в принципе, звук был. Ну, мне, вот как, как слушателю с зала, мне звук понравился. Ну, для нас новинка такой звук. Э, там просто на сцене стояла э, только бэклайна, стояла больше, чем всего звука, на котором мы когда-либо выступали. Ну, то есть вопросов не было ни у кого. Все друг друга слышали, и в зале все было хорошо. За звук отдельное спасибо фестивалю. Просто я не ожидал, что на маленькую сцену поставят такой звук. Да, звук, звук был отличный. Качественный звук на все сто. На фестивале выступали многие хедлайнеры, приглашенные. То есть их mm -hmm. было более десятка. Кого бы вы видели из украинских исполнителей и из зарубежных? Кто ну, больше Из украинских победил. я, наверное, все. все меня поддерживают это козаксистом. За малый За большую, да. Ну, просто парни-парни зажигалки. Даже не зажигалки, а костры. Там, там було круто, коротше, вона пісня Шабилина. Вони закінчували цю пісню і пішла така злива, такий дощ, ну, ну, от просто злива, де, як от стіна води. І, да, і ти ті, такий ті, весь мокрий, і ти весь мокрий, такий скачеш там шабля, це шабля ой, починається. І реально відчуваєш себе справжнім козаком. Всі, всі отак от, всі знов до голови мокрі дівчата, всі отак от всі просто мокрі. І, і Люди, звісно, наскільки от ті, хто приїхали своїм ходом, вони на повернення назад, самі дні про петровчані. Вони казали, що це просто жопа. Я чув від гурта, тому це була цю перемогу. Список службів. Була теж емошенця на класна. Там був ведучий, ми теж попали під зливу. Деякі, деякі люди, деяким людям довелося посидіти на емоційній сцені, послухати самого ведучого а те ведучої радіостанції ROX. Mm -hmm. Я побалакав, сказав, що, можливо, нам, ну якщо ми надішлемо до них свої роботи, вони нас теж поставлять. Коли ви запишете їх. — Так, коли буде якісний этот, продукт, нас можуть і на «Рокс» поставити. Нормальний матеріал. Ну і наконець потрібно, мабуть, порадувати криворушських ваших фанатів. которые еще не знают и фанаток тоже которые еще не знают что в следующем году вы выступите на главной сцене ну, ну пока пока это планы мы о них не распространяемся не мы не распространяемся пока об этом потому что это этот вопрос только решается и ну, мы не привыкли заявлять о том что и да, да завтра мы там, через год мы едем да, Куда-то, туда то туда то туда то Нам для этого еще надо очень много поработать и над собой, и над этим. Единственное, что я говорю, что можно э, смело заявить, что мы едем на фестиваль Республика в Каменец-Подольский и едем на Западную. Это уже вопросы решенные. А э, заглядывать на год вперед ну, мы сейчас не можем. У нас сейчас неделя отпуска, мы отдыхаем, набираемся сил собираемся обговариваемся и работаем над собой. Если э, мы отличненько поработаем над собой, то это будет главная сцена этого фестиваля. Огромная благодарность, огромнейшая благодарность за возможность выступить на этом фестивале нашему мотоклубу Black Ravens и лично Платону и Банаму. То есть, ребята, спасибо. Вы просто супер. И за поддержку тоже спасибо. за, а, так. Возможно, а, потом, да, -за да, а поддержка была просто грандиознейшая. Они пришли, прослушали нас полностью, помогли, э, махали своими флагами. Просто это было очень приятно, очень тепло. И просто молодцы, ребята. Спасибо. Спасибо за такую поддержку.